снова всем здрасте. Вы как всегда на канале Порыбачим вместе. С вами я, Андрей. Сегодня решил выбраться опять за налимом. Давненько не был, уже больше недели. На Енисее льда нету. Порыбачить пока негде. Поэтому решил съездить сюда. Также хочу передать привет всем участникам сообщества Налим охота за пресноводной треской. Если кто еще не знает, это группа ВКонтакте. Там все налимятники выкладывают свои отчеты с рыбалок. Всем привет. Погода сегодня вроде нормальная. На улице где-то минус 10, минус 9 градусов. Пасмурно, снежок. Я думаю, налим должен клевать. Сейчас дойду до места. Ну и там посмотрим. Взял камеру с собой. Попробую показать с камеры подводные съемки. Есть налим или нет. Ну и все. Увидимся на месте. Ну все, пришел на место. Вода уже упала сильно. Вот такие вот дела. Пробурил одну лунку. Течение. Пробурил здесь, скинул камеру. Сейчас посмотрим, живет здесь кто, нет. Не видать пока. Течение стало поддавливать. Камеру не дает повернуть, вокруг осмотреться. Ну не видать. Не видать налимов пока. Вот вроде бы нашел я одного налимчика. А посмотрим. Не видать с экрана ничего. Это он сейчас только подоходил. Камера интересовался. Не видать. Отошел в сторону. Течение сильное сейчас давит. Камеру не дает повернуть, осмотреться. Ладно, будем пробовать рыбачить. Разжег костерчик, чаю заварить. Вроде нашел маленько где поклевывает. Вот уже 6-7 штук поймал. С одного потроха маленько вытащил на наживку. Сейчас будем еще пробовать. Вроде бы поклевывает понемногу. Удочка. Углотнуть, думаю, может к вечеру расклюется. Вот и налим сразу же. Вот сразу сходу. Вот такой налимчик. Попробуем. Попадется сейчас сразу, еще нет.
Вода упала. Течение появилось. Там, где я до этого рыбачил. Сейчас там берег получается. Воды нету. Видать, на фарватер вышел. Помаленьку поклевывает. Думаю, порыбачить можно. Не знаю, хотел пару поставушек поставить. У меня там ельчики есть замороженные. До сорожки. Будет, что нет. Не знаю, попозже, если что. Хотя желания нет. Охота на удочку порыбачить. Сейчас перейду в другую лунку. Ближе к середке. Здесь попробуем. Здесь тоже поймал пару штук. Вода падает. Трясит. Чаю надо заварить, попить чайку. Я думаю, пойдет тогда дело. Вот еще один попался. Вот еще один пошел. Вот неплохой налимчик. Вот неплохой налимчик. Вот, иди сюда. Давай, давай. Будем следующего сейчас ждать. Бьется, нет? Масик. Сейчас день, где-то часов 12, час дня. Поклевывают еще плохо. Ближе к вечеру, думаю, расклюются. Если останусь до вечера. Не хотят больше клевать. Перерыв у них. Я там ниже по речке. Еще местечко там есть, где налимов ловил. Туда еще схожу, попробую. Сюда тоже доехал тяжело уже на машине. Снега подвалило. Дорогу завалило. На пониженной, с блокировкой. Другому никак. Еще не знаю, как отсюда вылазить буду. Наверное, последняя поездка моя на машине нынче сюда.
Если еще приеду, то уже, скорее всего, на снегоходе. Не хочет. Пойду чаю глотну. Чай заварил. Вот налимы. В принципе, уже неплохо поймал. Для многих это уже замечательный улов. Да и надо наживку поменять. Свежую зацепить. Где у меня кружка тут? Вот чаечек. Поставил вот поставушку одну. Смотрю, вот, поволок. Волокет, вот. Ага, сидит. Сидит. Вот на поставушечку взял. Такой налимчик. Ходил сейчас ниже туда, рыбачил. Пробовал. Одного поймал. Ну, хорошего такого. Камера выключенная была. Вот такой вот налимчик. Вот в сравнении с буром 130-м. Вот такой добрый налимасик. Он красавец какой. Килограмма 2,5-3, наверное. Вот и поставушка сработала. С удочкой попробуем половить. Цеплял половинку сорожки маленькой. Ну, взял ее все-таки. Тут у меня удочка стоит тоже. Не знаю, будет, нет, че. Вот сразу поклевка. Вот он. Главное, клевать на удочку не клевал, видать, рядом стоял, только дернул. Сразу поклевочка. Поперли налимы. Ладно, сейчас отцеплю, да дальше буду рыбачить. Посмотрим. У меня, правда, камера выключится. Батарейка садится. До конца рыбалки не знаю, хватит, нет, доснять. Поэтому не обессудьте. Все, в принципе, нарыбачился я уже сегодня. Сейчас еще одного, может, двух поймаю налимчиков. Надо домой собираться. Дело уже к вечеру. На вечерний клев у меня не получается остаться. Потому что себе я уже наловил.
Поймала где-то штук 20 налимов. Больше мне не надо. Сейчас еще пару штук поймаю. И все, и домой. У меня вот поставушка стоит одна. Удочка вторая. Сейчас попробую другой удочкой с той лунки порыбалить. Такого клёва не было, конечно, сегодня, чтобы один за одним. Но все равно себе наловил. Интересно. На поставушку 2 налимов поймал. Вот щиплет, не берет. Чувствую, как притормаживает. Не хочет что-то брать. Ну, не хочет здесь. Попробуем той удочкой. На сегодня я порыбачил. Собрался домой. Собрал уже рюкзак. Извините, конечно, что смог, то показал. Поймала сегодня где-то 22, по-моему, налима. Сейчас надо уже выходить к машине. Так что подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Ну и всем до скорых встреч. Увидимся на водоеме. Пока.